Мамочка, мне холодно. Пожалуйста, укрой меня одеждой. Ты что, офигела перечить матери? Своей матери. Я тебя кормила, одевала тебе покупаю вещи, а ты со мной так неблагодарная. Неблагодарная. Помогите кто-нибудь, пожалуйста. Девушка, помогите, пожалуйста, мне. Сейчас держи бутербродик. А теперь сейчас я тебя переодену. Как ты смеешь брать мою дочь? Живо отдала. Изменить девушку, ну нет, это моя дочка. Это моя. Вы ее избиваете. Ну да, она не моя родная, но это не повод избивать, если она ваша. И да, наш автобус подъехал. Да как ты смеешь перечить матери? Матерь, ты, наверное, шутишь. Ох, какая же ты тупая, стерва. Ну-ка быстро, Лиза. Я не шучу. И сейчас, Лиза, девочка, ты мне расскажешь, кто ты и как ты попала в эту семью. Конец, я же мать и дочь.